Последний день турнира море баскетбола. С нами тренер Светлана Иванова, команда из Вологды. Свет, как вы считаете, вот вы в шаге, в принципе, от двух победных игр. У вас были сложности с набором, ожидали, что так получится? Привести Нет. даже людей не смогли, да, вы говорили? Нет, я была уверена, что мы выступим достойно. А если вы спрашиваете, волнуемся ли мы, волнуемся. Как настоящий актер перед каждым спектаклем, перед каждой игрой настраиваемся. Бороться нужно до конца, до последней минуты. Здесь нет слабых соперников. Пишите домой, ребята жалеют, что не поехали? Не интересовалась, нет времени. Организаторы так загрузили нас, что времени свободного почти нет. Но я уверена, что когда приедем, знаем, что те, кто не смог поехать по объективным причинам, наверняка пожалеют. Как так случилось в первой игре? Ребята недооценили младших или как вы считаете? Помните первую игру сама? Я думаю, что Чебоксарам очень повезло. А, вы спрашиваете про Нижний Про Новгород? Нижний, да, про Нижний. Почему наши ребята недооценили? Да, ну может быть. Ни в коем случае. Мы выходили биться, и мне кажется, разница в счете это доказывает. Ну разница, да, там Мы не просто расслаблялись. парни Здесь помладше. нет слабых. То есть в принципе считаете, что все равно достойные ребята, да, Конечно, вот помладше годом. Конечно, конечно. Еще раз приедете, если будем что-то делать, организовывать. Будем Позовем думать. вас. Единственный минус — это немножко далеко от нас, а так здесь просто супер. Спасибо большое.